А вы уже проголосовали за Камалочку? Ну, конечно, это такой неожиданный визит, мы прям вот не ожидали. Слушай, а я хочу вот подойти и в дверь постучать, и чтобы оттуда вот вышли люди и такие: о, божечки ты мой, Камалочка. Мать, ты что, серьезно? То, что мы уже вот вышли и с тобой тут трем, тебя не смущает? Слушай, а если они вот не откроют? Или откроют, но это Америка и очень опасные районы, а они все на нервах. Кто там? Это я, Камала Харрис. Да, сама Харрис. А кто это?